Представь себе, что наша жизнь — упавшая с небес снежинка. Она летит на землю вниз, и у нее есть половинка. Они проделывают путь, как мы идем своей тропою, осознавая жизни суть. Они боятся стать водою. Они летят и не гадают, куда их ветер занесет, так как и мы того не знаем, что в будущем произойдет. Но каждая когда-нибудь, земли коснувшись, вдруг растает. Как ни пытайся повернуть, но нас все тоже ожидает. Они останутся, но в каплях, снежинки, ставшие водой. Останутся в воспоминаниях, все так же, как и мы с тобой. И вот пройдет немного время, и испарится та вода, покинет землю без сомнения, чтобы новый путь начать с нуля. Это было в Усинске, когда я еще работал, так сказать, сторожем, разнорабочим, сторожем, охранником. И вот в ночное время суток обычно стихи писались. Ну, чтобы не спать, надо было что-то делать. Придумывать и понимать, что жизнь-то она не бесконечная. Она идет вперед, и ты не сможешь ее затормозить, остановить или переиграть. И вот на этом фоне всем, когда вот эти размышления идут, и ты начинаешь задумываться, что дальше делать, как лучше сделать, как прожить, как что-то достичь, чего-то придумать, подняться над чем-то. Старт. Президентская программа «Безопасная Арктика-2023». Естественно, вся наша продукция, так же, как и вся представленная здесь техника, поедет в экспедицию. У нас поедут сани-волокуши для снегохода, которые повезут топливо и в которых в дальнейшем будут эвакуация людей. Спасательная операция, так сказать. И сегодня команда проходит по самому берегу Среднего Ледовитого океана. Мы дошли до Карского моря, Печорское море осталось позади. И сегодня у нас самый длинный маршрут из 7 дней. Мы сегодня приехали ранним утром на Советскую 9, знаменитая Каланча. Нас пригласили сюда, МЧС России, на вручение диплома об участии компании «Максиход» в арктической экспедиции. Очень гордимся, что одни из немногих мы попали в эту экспедицию и успешно наши изделия прошли. Спасибо за предоставленную возможность МЧС России. А помимо этого же у тебя еще есть другие вот награды, вот они вот. Да, это у нас мы выиграли, так скажем, в конкурсе «Золотой Меркурий» республиканском. Вот такую статуэтку получили. Это у нас получается за лучшее малое предприятие в сфере производства потребительской продукции. После того, как мы выиграли и взяли диплом и статуэтку «Золотой Меркурий» Республики Коми, мы автоматом попали на российское. Там мы уже взяли диплом и вот такую вот медаль. Тяжелую, трогай. Взвесь, так сказать. Скажи, Яков, какая философия у того человека, который открывает компанию? Это же очень большие риски. И о чем думает тот человек, который погружается в производство? Если бы я знал, что это все так будет сложно, я бы не начинал. Но если я уже начал тогда, то я не могу уже, во-первых, остановиться, а во-вторых, у меня совесть не позволит. Нас так деды и бабушки нас так учили всегда, да? Да. Наши предки нам в голову правильную информацию все время вбили. Если ты начал, доведи до конца дела. Вот мы идем своим путем, своей дорогой. Много наших изделий, которые мы изготавливаем, те же плащи-парки, те же заплечные короба, те же лодки, сани-волокуши, они ведь не все как бы полностью придуманы нами. То есть в каждом изделии присутствует что-то хорошо забытое. Мы пользуемся разработками наших предков. Они ведь не просто так это все изготавливали, именно таким образом отшивали какие-либо изделия, вещи свои. Ну
или из дерева что-либо делали, из бересты элементарно, или еще что-нибудь. Не просто так. Они ведь годами все это разрабатывали, на себе испытывали. А потом все удобства, все моменты они учитывали при изготовлении. А зачем? Надо, по мне, так вообще надо как бы возрождать больше, сохранять традиционные изделия своего народа. Так, вот и мы перешли, дорогие друзья, в огромный цех, где трудятся работники Максихода, твои единомышленники. Да. Расскажи, что тут такое интересное можно поведать Сейчас нам. проведем, если для зрителей, так сказать, интересно, проведем небольшую экскурсию, какие лодки мы строим, для чего и почему. И каким образом мы сохраняем наши традиционные лодки. В данный момент строится лодка под водомет, лодочный мотор-водомет Jet. Она такая не маленькая, небольшая, средняя, под 40, под 50, под 60 лошадиных, до 70 лошадиных сил. То есть эта лодка применяется по рекам для мелководья. А эти лодочки у нас, которые самые на сегодняшний день, наверное, популярные, которые мы производим. В данный момент производятся две лодки. Одна 7,5 метров, другая 8,5 метров. И так у нас еще есть третья модель этих лодок, это 9,5 метров. Как говорят в народе, длина везет. Да, действительно оно так и есть. И эти лодки мы сохранили от наших предков. Все чертежи, все размеры, все обводы, все нюансы, все моменты. Также мы изготавливаем разные санки для снегоходов. Усиленные, простые, легкие. Но опять же, везде применяется этот принцип. Первое – это одно единое, что борта, что дно. Второе, чтобы они были очень прочными. Если говорить о прошлом, о старом, вспомним немного. Есть какой-то переломный момент, который изменил твою жизнь до и после? Я работал в геологической партии с инженерными геологами, и занимались инженерной геологией. Ездили по России, по северу России. У меня так получилось, что здоровье больше не позволяло там работать. И я остался без хлеба. Ну, то есть я уже особо-то, такие люди, знаешь, не нужны. И у меня брат старший уже на тот момент, отец, брат, они уже занимались своей вот этой вот деятельностью. Я то там, с ними вместе потихонечку начинал. Они мне помогали, они мне рассказывали, они мне подсказывали. Ну и таким образом вот этот вот как раз момент случился, что мне надо было уже все самостоятельно принимать какие-то решения. Они меня все на это толкнули. Я принял решение, начал потихонечку. Супруга мне очень сильно помогла. Мы с ней вдвоем, можно сказать, вот вообще, ну, вот начали вот это вот отдельно арендовали помещение. Она верила всегда в меня. Она мне всегда говорит, ну, мы же справимся. Ну, не сегодня, а завтра все будет хорошо, все будет нормально, все наладится. Ну, вообще мы начинали с продажи вездеходов в свое время. И в то время у нас даже организация называлась «Вездеход». Но мы не смогли зарегистрировать торговую марку «Вездеход», потому что очень много уже вездеходов зарегистрированных. И мы бы просто-напросто среди них бы просто потерялись. Скажем, Макси – это от моей фамилии. Фамилия у меня Максимов. А ход – это как раз-таки с вездехода осталось. Мы команда единомышленников. От команды большое значение. Команда – это основа. Поэтому вся команда, основная команда, сегодня у нас с нами здесь, в этом путешествии. Моя игра, она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, здесь правила одни и цель одна. Моя игра, она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, здесь правила одни и цель одна. Замечательный руководитель, очень справедливый. Поздравляю с днем рождения, желаю крепкого здоровья, процветания в бизнесе, хорошей команды. Яков Николаевич, Чужанлунан, Ужнем да Буршут. Мы тебя поддержим во всем и везде. Спокойный, уравновешенный,
сколько бы мы его не провоцировали на всякие эмоции, он всегда на высоте. С днем рождения, Яков, друг. Вместе мы сила. Здесь правила одни и цель одна.